У березні в першотравенську, згідно з нормативними документами Міністерства освіти і науки України, впроваджено цілодобову охорону загальноосвітніх шкіл міста. Застаріла система охорони закладів освіти давно потребувала змін, адже сторожами, як правило, працювали літні люди, які не могли ефективно забезпечувати охорону закладів. Як впроваджується система охорони у школах міста, розповідає виконуюча обов'язки начальника міського відділу освіти Ольга Горіна. На сьогоднішній день міністерство освіти і науки України, департамент Дніпропетровської обласної адміністрації. Пред'являє вимоги по забезпеченню життя і здоров'я під час навчально-виховного процесу в загальноосвітніх навчальних закладах і тому через систему Прозоро. Приватне підприємство АТІК Плюс отримало право надавати таку послугу по охороні навчальних об'єктів для загальноосвітніх шкіл нашого міста. Першими приступили до на початковому етапі, було складено списки учнів і педагогічних працівників, виготовлено Бейджі. Охоронні команди, які працюють по три особи в кожному навчальному закладі, отримали всю необхідну інформацію для співпраці із учнями під час пропускного режиму, із батьками, які в кінці навчального дня забирають в першу чергу учнів початкової школи, і для пропуску педагогічного персоналу, які приходять у різний час на роботу у школу, охорона здійснюється цілодобово протягом. Вихідних, святкових днів. На сьогоднішній день планується встановлення камер відеоспостереження, пульту, через який буде відображатися всі події, які відбуваються в школі, це допоможе перешкодити проникненню посторонніх осіб, здійсненню правопорушень учнями. Вважається, що вимога часу, забезпечення. Навчально-виховного процесу здійснення захисту безпеки учнів і батьків даний захід буде успішним і сприймається як педагогічними колективами, так і батьківською громадськістю. Із задоволенням кошти на оплату, закладені в бюджеті відповідно до кошторисних призначень, буде здійснюватися оплата. Працівникам підприємства АТІК Плюс не секрет, що адміністраціям шкіл та педколективам доводиться часто впроваджувати ті чи інші освітні новації. Тож організаційні заходи пов'язані з новою системою охорони в учбових закладах, педагоги налагодили доволі швидко. У цьому ми переконались, коли побували в школах у перші дні. Відколи там почали працювати охоронці з охоронного агентства АТІК Плюс. Как сприняли таке нововведення у школах, рассказали их руководители та ученики. Мы организовали этот процесс таким образом, что все работники школы и ученики имеют вот такие бейджи, которые заверены печатью и подписью директора школы. Ну, как бы это является пропуском в школу работника школы и ученика школы. Для родителей мы ввели такую систему, как предоставление документа. То есть у охранника есть списки, списки всех детей по классам и есть списки всех работников школы. То есть если приходит родитель, он говорит, какому ученику, он, либо он привел, либо забирает ученика, предоставляет документ. Но один из положительных моментов это то, является то, что чужие люди просто так попасть в школу не могут. Охранник, который есть на входе, он спросит, куда вы идете, кому вы идете. Человек должен будет предоставить документ. И делается запись в специальном журнале о том, что вышел, во сколько зашел, во сколько вышел человек. Есть номера телефонов всех работников школы администрации. Поэтому охрана может позвонить в любой момент, задать вопрос, действительно ли к вам прошел этот человек и так далее. Трудности, наверное, первые первый день у некоторых родителей, ну это единичные случаи, возникал вопрос, насколько уполномочен охранник проверять мои документы, но мы ссылаемся на то, что есть посадовая инструкция, которая разработана охранным агентством, что он действительно имеет право проверять документы. И большинство родителей восприняли это положительно, потому что это есть изменения в лучшую сторону. Это охрана жизни и здоровья их детей. Наверное, так будет в школе безопаснее, потому что не будут заходить какие-то посторонние люди. У нас были такие истории уже. Мальчика затащили в туалет и отобрали у него деньги с ключами. Ну и то есть, если будет охрана, то будет хорошо. У нас есть бейджики. Пропуска. Да. У нас нам фотографии сделали. но ну, только мы их еще не приклеили. Ну, мы приходим в школу, и нам говорят, ну, покажите, типа, бейджик, и мы показываем, мы проходим. Но работа всего два дня, три, три дня, поэтому и у нас только начало этой работы, а мы ожидаем, что наши охранники будут пропускать только наших деток в школу, посторонние не будут приходить. Во-первых, сразу же мы встретились с общешкольным родительским комитетом, обсуждали этот вопрос. Были многие спорные вопросы, потому что в жизни школы есть определенные моменты, которые очень трудно изменить. Например, приход родителей за нашими первоклассниками. И поэтому очень много было вопросов у родителей. А как это будет проходить, а как это лучше сделать. Но, вы знаете, восприятие от родителей было с пониманием, серьезно, и отнеслись они, что это нужно, нужно обязательно вводить, что это для их детей, и что охрана не повредит, а наоборот поможет. Вот эта первая неделя покажет все минусы в работе нашей, пока, пока на том этапе, на каком вот мы работаем с охраной. И я думаю, что эти минусы очень легко и просто будет удалить. Я считаю, что три охранника, которые с нами работают, мы уже с ними познакомились. Они очень хорошие, уважаемые люди. Мы с ними будем сотрудничать, у нас все получится. Ну, я думаю, что это полезно, ведь ну, чужие люди не будут заходить, как бы, и будет, как бы, ну, будет меньше там, краш, плохих случаев в школе. Ну и как бы... Ну, охрана это же хорошо. Родители знают твои об этом? Э, да. Как они ну, нормально. претензий нет. Ну, я считаю, что охрана в школе это как бы очень даже хорошо. Ведь это прежде всего для нашей же безопасности. Так как не будет в школе посторонних лиц. Якби в школі будуть знаходитися тільки учніки, і якби ніякої угрози для дітей не буде щодо новації в системі охорони закладу. Звичайно, я вважаю, що це необхідний захід, який на сьогоднішній день є актуальним. По-перше, це дисциплінує самих учнів, уже наявність охоронця, це фактор дисципліни. Як віднесли до цього батьки? Віднесли до цього батьки абсолютно адекватно. Ми їм пояснили, що все це здійснюється тільки з метою забезпечення охорони життя і здоров'я їхніх дітей, з метою так би сказати, уникнення тих факторів, які можуть негативно впливати на охорону життя їхніх дітей. Є охоронники їхньою роботу. Ми на сьогоднішній день задоволені. У них є списки наших учнів. Вони звичайно всіх учнів ще не знають. Ми їм допомагаємо, але вибірково вони вимагають перепустку, ну, в основному від батьків. З 1 квітня ми плануємо ввести систему перепустки для учнів за допомогою учнівських квитків. Це документ, який необхідний і самим учням, ну і звичайно дозволить охоронникам здійснити так би сказати контроль особистості, яка проходить. Так що ми вдячні тим, хто цей захід для нас продумав. Слідкуючи за новинами, які проходять через наші засоби масової інформації, ми бачимо, що таких випадків дуже багато по території України, коли і сторонні люди, які приходять і забирають дітей, а потім невідомо куди ті діти і з ким вони йдуть, і звичайно, проникнення на територію школи з метою продажі якихось речовин чи продуктів, чи взагалі речей мається на увазі. Тобто, у нас не було, але будем сподіватися, что и не будет. Ну, я думаю, что в каком-то случае даже это будет хорошо, все-таки никакие дети из других школ приходить, никого стороннего не будет. Но в каком-то случае даже это плохо, что все-таки детей на улицу не выпускают, под чей-то присмотр надо, зачем тогда перерыв, например, по 20 минут делаешь, чтобы это сидеть в школе, жарится. Очень положительно, так как дети они не будут пропускать уроки, не будут в учебное время никакие посторонние люди сюда заходить. Ну, безопасность – это хорошо всегда. Взагалі в нашій школі вже два дні ведеться система охоронна система. Можна сказати, що за ці два дні нам не вдалося ще з'ясувати якісь негативні сторони. Але можна сказати, що є дуже позитивного це те, що на території школи в самоприміщення школи не може зайти стороння людина, а не можуть зайти інші учні з інших шкіл. Тому що в нашій школі з самого початку учні нашої школи вони придбали учнівські квітки, де вказано їхнє прізвище, ім'я, школу, класи, також їхня фотокартка. Тому охоронець може бачити, чи він учень є нашої школи чи ні. Але взагалі ця система є досить позитивною, як для адміністрації школи, так і для дітей, і для їхніх батьків, тому що діти нашої школи будуть під. и в Я думаю, что школа это публичное заведение, и поэтому, как любому публичному заведению, нужна охрана и, ну, чтобы не было посторонних и так далее. Бывало, да, в том году, что приходили из других школ, но вроде бы не поднимались, а просто тут стояли. Ну, как по мне, система с охраной намного лучше, так как очень много учеников опаздывают на первые уроки. И много лишних вообще в школе бывают. А в принципе с охраной такого, такое редко происходит, чтобы кто-то опаздывал на уроки. На мое мнение, это намного лучше, чем без охраны. Да, это дисциплина. Родители знают об этом? Да, знают. С вами проводили работу? Что надо? Пропуска будут или ученические билеты? Да, нам объясняли, рассказывали, выдавали пропуска всем, и сейчас каждый ученик с пропуском. И как вы реагируете на ну, мужчин, которые работают здесь, в холле? <звучит> Хорошо, позитивно. Даже с некоторыми можно пообщаться, если скучно подойти там, сказать здрасте, <звучит> как дела? Ну, у нас заступила охрана 20 числа с 8 часов вечера. Приступили к охране. Ну, Пока это три человека, которые дежурят по суткам по очереди. Ну, при, такие люди подобранные, нормальные, подобранные люди, которые пока, во всяком случае, очень серьезно относятся к этой работе. Для них это ново, для них тяжело крики детей, беготня детей, но тем не менее они ведут себя очень корректно по отношению к детям и к родителям. И пока мы удовлетворены работой охраны. Самой большой проблемой была пропускная система. Она волновала и родителей, в первую очередь, потому что особенно родители начальной школы пустят на школу или не пустят, а как мы будем заходить. Ну, на совместном заседании родительского комитета и пеклувальной рады мы решили таким образом. Если класс решает купить ученические билеты, они приобретают ученические билеты. Если нет, мы разработали свои образцы вот на бейджи, свои пропуска. Классные руководители их распечатывают, мы их ламинируем и можем выдать каждому ребенку. Но ну, планируем, что к 1 апреля все дети будут с пропусками. Но я хочу сказать, вот вчера, вчерашний охранник, он говорит, вы знаете, я уже мне примелькались дети, это без проблем. Они вот выходят, заходят, звонок прозвенел, все дети зашли в школу, тем более здесь есть их работник дежурный, кто-то из учителей всегда есть на первом этаже. Дети прошли, зашли в класс и начался урок. Не выпускать детей со школы, ну я считаю, что тепло, дети должны выходить на улицу. Ну, я считаю, что это, конечно, надо, потому что, э, ну, вообще, как бы считается, что мы предфронтовая зона. Ну, и нам обязательно в школу надо охрана. Еще к нам ходили ребята с соседних школ, и они, в общем, навредили у нас школе. И поэтому это целесообразно, с, включить в охрану, в школу охрану. Вот так. Это очень разумный поступок. Впечатление, во-первых, это очень удобно. И дети под охраной руководства дирек, директора, учителей тоже более спокойно, что уверены и из посторонних людей никто не проникнет на территорию школы, никто не будет мешать проведению педагогам занятиям с детьми. Какие-то сложности у вас есть в работе? Сложности нет, пока никаких сложностей нет. Город наш спокойный, нарушителей как таковой нет у небольших. Ну, а со всеми с другими трудностями справляемся по мере их поступления. На, на, сегодняшний день я хотела бы рассказать вот о своем ребенке. Он ходит в пятую школу, в первый В-класс. И к пропускной системе, да, у нас со вторника с прошлой недели. Эта система работает. Отношусь я, в принципе, положительно, потому что это влияет на безопасность ребенка прежде всего. Но единственный момент, который смущает, то, что это будет столпотворение по утрам не будет, а оно уже есть. Пока по пока это все, можно сказать, приспособиться, воплотиться в эту жизнь. Ну, я думаю, это вопрос времени. В целом, мне это нравится. Я преемник такого метода. Моменты опасности, например, посторонний человек не сможет прийти в школу, сорвать урок, забрать, например, чужого ребенка. Как вот было, в одной школе по новостям показывали, чужого ребенка забрали под видом того, что мама не успевает, она на работе, и отдали без всяких проблем, и ребенок пошел. Это был эксперимент репортерский. Поэтому ну, дети бывают разными, разные. Я думаю, это только плюс. У нас пропуск маленький, двухсторонний с фотографией, да. Бесплатно. Все за счет школы. Нисколько мы не платили.